А ми повертаємося до нашої ранкової студії, в якій настав час зустрічати гостю. І сьогодні це Наталія Сидоренко, продавець-консультант виставки Самоцвіти світу. Доброго ранку, пані Наталі. Ну власне, уже я думаю, багато Житомирянок, Житомирян, гостей нашого міста встигли ознайомитися із такою надзвичайно великою і багатою колекцією, яку ви представили. Скільки вже, е, як часто, скажімо так, ви буваєте у Житомирі, і як взагалі вам Житомирські. Шанувальники на пику коштовного и коштовного камень. Да, наша выставка не впервые у вас в городе. Мы приезжаем к вам уже на протяжении 13 лет. И есть любители, ценители натурального камня у вас в шитомере. Помимо того, что люди камень любят и знают, они его еще ценят. Есть такие люди, которые просто приходят посмотреть, полюбоваться, отдохнуть на выставке. Ну и много таких, которые подбирают уже коллекцию свою собственную, собирают, говорят: а вот у меня уже скоро выставка будет не хуже, чем вашей и не меньше, чем ваши. Так что любителей и ценителей у вас очень много, и людям нравится. Многие спрашивают, когда мы еще приедем, говорят, приезжайте почаще, мы без вас скучаем. Так что всегда ждут и рады нам. Вот, власне, выставка Мандруи Украины, и е у вас какое-то улюбленное место, до которого вы найчастейше любите приезжать, и, возможно, там вас найбільше радостно встречают в таком, что вы, в принципе, у каждого места достаточно людей. Да, на самом деле это так и есть. У нас в каждом городе есть свои любители, свои ценители, которые, как я уже сказала, зовут, говорят приезжайте почаще мы без вас скучаем. нельзя выделить как-то один город лучше, другой город хуже или где-то люди хуже к нам относятся, где-то лучше. везде есть свои ценители, везде есть свои уважители камня и везде нас любят и ждут. мы с вами встречаемся на перводо такого дня Ну, дуже святкового і яскравого серед зимового чорно-білого кольору це День усіх закоханих День Святого Валентина. І от я думаю, що сьогодні і навіть завтра буде багато для кого актуальним питанням подарунку. То, от ви особисто чому б зараз ем, порадили, що саме от камінь серед усіх подарунків саме йому потрібно надати перевагу. В первую очередь День влюбленных ⁇ это всех влюбленных, как известно. И даренный камень, независимо от того, какой он, что это за камень, он всегда вам принесет удачу и любовь. Если камень ваш подаренный еще помимо того любимым человеком, то камень сразу же настраивается на вас, он начинает с вами работать. Вам не надо будет ждать, пока он на вас настроится, и сразу же все положительные, все вся энергия камня, которая в нем собрана, на вас будет действовать положительно только. Но если вы хотите помимо того, чтобы камень был просто подаренный, подарить еще своему любимому любовь, счастье, и благополучие, это один из таких знаменитых известных камней аметист. Вот он такой вот красивый камень трезвости, молодости, камень красоты, камень бога Диониса. Как известно, бог Дионис – это бог виноделия. Помимо того, что этот камень принесет любовь своему хозяину и укрепит чувство семейное благополучие, этот камень еще не даст никогда человеку опьянеть. Говорят, если вы пьете какой-либо алкогольный напиток, то аметист в себя все заберет, и человек будет трезвый и трезво смотреть на жизнь. Также есть очень интересный самоцвет, связанный с любовью богини Венеры, камень богини Афродиты. Это Камень кварцево волосатик, камень, который приносит молодость, красоту женскую, камень, который притягивает противоположный пол. Говорят, если вы одиноки, купите себе или пусть вам подарит кварц волосатик, и одиночество от вас отойдет, и вы найдете обязательно своего спутника жизни. Даже про него есть легенда. така, що коли богиня Венера причісувалась, її волосок окупал на землю, а камінили стало вот этим волосатиком. І з тих пор дот кварц приносить красоту і молодість хозяйки, которая його носить. Ну багато взагалі хто цікавиться і любить е, камені, е, то зазвичай звертаються до гороскопів, інші звертаються до символіки каменю. А взагалі, який із способів обраня каменю для себе є найбільш ефективним? Ну, за яким варто йти ось по цьому напрямку і так? больше следовать. Да, в наше время очень много и гороскопов, и разных таблиц, и свойств. Ну, как я и, в принципе, многие астрологи даже советуют выбирать интуитивно. Если камень ваш, если он вас зовет и нравится хотя бы внешне, то уже стоит о нем задуматься, значит, он не просто так вас зовет, значит, вам он нужен. Или же по свойству камня, что вы можете получить от этого камня. Например, вот оникс. Такой вот интересный камень. Это камень царей, камень от сглаза и камень на удачу. Говорят, если вам подарит оникс, то с вами всегда будет удача, и он вас будет оберегать, приносить достаток. Есть также люб, как, любой камень, который бы вы не взяли, если он вам нравится, вам с ним хорошо, и вам с ним уютно, и он вам приносит только радость и спокойствие, то носите смело, не, не сомневайтесь, не думайте, что это не ваш. Даже если вас будут отговаривать, но камень вас зовет, он ваш. А может камень на шкоды Бывает и такое, камни имеют свойство обижаться, если вы неправильно за ними ухаживаете, если вы неправильно с ними обращаетесь. Там, допустим, купили какое-нибудь колечко себе или вам подарили, вы ну, посмотрели, посмотрели, там, ну, положили где-то и забыли про него. Потом через некоторое время вспоминаете, а у меня же есть там какой-то камушек, где-то лежит, надо его взять и посмотреть. Он может вам ответить тем, что вы про него забыли, отдать вам отрицательное, чем-то вас обидеть. Так что с камнями тоже надо относиться очень осторожно, внимательно. Они такие же живые, у них тоже есть душа, и они отвечают вам тем же, чем и вы ему. Как говорится, какой привет, такой и ответ. Ну вот, если э, взять э, властивости. Э, Там Срібло, золото, вони мають час від часу здатні, наприклад, срібло темніти. І там є способи, як його привести до початкового вигляду. Як доглядати, ви сказали, що не лише любити і поважати камінь, доглядати. Як правильно доглядати за камнем, От що, чи є якісь властивості, що він там може змінити колір, там, втратити. Вещи, в принципе, камни. Есть были. очень капризные камни, за которыми надо очень аккуратно ухаживать. Например, жемчуг – это органика, происхождение органическое. И если вы духаетесь, кремитесь, вся косметика, химия должна сперва впитаться в кожу, потом уже только одеваете на себя жемчуг, потому что жемчуг может все это впитать в себя, и со временем он просто потускнеет, получится, полопается и потеряет свой первозданный вид. Ни в коем случае нельзя, чтобы на него химия и косметика попадали. К ним же относятся малахит, тоже органическое все в себя впитывает, янта, также надо очень аккуратно с химией, с косметикой. ни в коем случае эти камни нельзя чистить хими... э, химией, чистящими порошками, потому что камни царапаются, тоже опять же впитывают в себя все и теряет свой внешний вид, который потом красота его не восстанавливается, даже если полировать вновь, все равно красота уже будет утеряна. например, прозрачные камни, уход вот, как топаз это камень, который любит купаться Чем чаще вы его будете мыть, не вместе с собой, когда вы купаетесь, взяли там камушек и с ними скупались А именно отдельно, зубная щеточка, хозяйственное мыло, начищаете, потом проточной водичкой промываете Очищается и энергия камня, и соответственно оправа, в какой он у вас будет и Со временем ни серебро не будет иметь, ни тускнет, ни золото И камень будет иметь всегда свой первозданный блеск А от чи можна от я дивлюся на вас ваш сьогодні? Що ви не лише прийшли із колекцією, яка у нас на столику, а власне і ви особисто теж на вас багато. Ну так як я не дуже можливо розуміюся, то скажу різних каменів. То наступне питання: чи дозволено, оскільки кожен камінь має свою енергетику, властивості і власне свою, своє свою завдання, от таке поєднання різних каменів, чи є якесь спеціальне, тобто які взагалі камні не гармонують і їх не варто одягати? Поруч? Є і камні, які абсолютно не можна ні з чим носити, не можна їх сочетати ні з яким самоцветом. Наприклад, це знаменитий Олександрит, знаменитий брилянт Олександрит, якщо ви його носите, йому нужна обов'язково пара. але ця пара має бути. Тільки александритовая. Единственное, что его можно заменить бриллиантом, но бриллиант должен быть только натуральным, ни в коем случае не выращенный, не синтезированный, не имитация, только натуральный. Также бриллиант, если у вас есть бриллиант, то его желательно носить только с бриллиантами, одинаковыми по уровню камнями. А так, если вы хотите совместить более спокойные камни, то там надо смотреть по родству, подходят ли они вам или нет, и одно семейство у них или разного семейства. В принципе, наши древние предки, они составляли микстуры из камней. Когда брали несколько камней, минимум три камня, и добавляли уже потом несколько других самоцветов. Была основа из каких-то основных камней допустим, здоровья, удачи, благополучия. И к ним уже прибавляли несколько других камней. Можно совмещать. Но если вы не знаете, сомневайтесь и боитесь, то лучше не надо. Пані Наталі, особисто таке питання до вас. Ви коли почали захоплюватися камнями, і потім вже ця, таке захоплення переросло у те, що це ви займатися професійно. І чи кожній жінці, властиво, в якийсь момент, незалежно від віку там, чи від бажання захопитися і потім вже стати дійсно експертом, якщо можна так назвати? На самом деле, на самом деле, да... Почему вы вот так? Наверное, какой-то жизненный этап, когда камень зовет, когда вы достигаете того уровня жизненного, когда вам чего-то не хватает, а камни вам помогут найти истину, толкают. Вот много даже к нам приходят на выставку посетители, которые рассказывают, когда-то я ничего не знал, ничего не понимал. Потом кто-то подсказал, возьми там камушек, поноси, походи. И вот начинается с малого. камня, человеку помогает идти по жизни, наставляет на истинный путь. И, на самом деле, если вы в них верите, они вам будут помогать, отвечать только положительным и только добром. Я на выставку попала тоже, вот именно связала меня судьба с камнями, совершенно случайно, пришла как гость как посетительница на выставку, мне предложили работу, я поехала дальше, начала интересоваться и развиваться. Но, наверное, все-таки здесь еще сыграла кровь моих предков, потому что мои предки сами с Урала, а, как известно, Урал – это месторождение одной из самых больших в мире самоцветов. Так что, наверное, это тоже сыграло. Ну, я бачу ось ще така. Це декоративний елемент, такий килимок, чи це власне має він якусь на собі мету? Это подушка из нефрита или коврик из нефрита, как его называют еще. Камень, который исцеляет практически все болезни, все страдания. Он останавливает, не дает развиваться болезням. Это почечный камень. И говорят, если у вас беспокоит радикулит, головные боли, спина часто болит, ноги, на, на погоду вы реагируете, давление вас беспокоит. Вот прикладывайте подушечку под то место, которое вас беспокоит. И нефрит расслабляет, забирает на себя все спазмы, и человек становится, чувствует себя более здоровым более расслаблены. Даже после трудного рабочего дня, когда вы приходите домой, хотите отдохнуть, вот легли на подушечку, и он тонизирует, восстанавливает ваш жизненный тонус. А че много каменилодети сегодня не пропустил, у нас присутнимая изомаликувальная вода. Каждый камень имеет какое-то свое лечебное свойство. И помимо лечебных свойств у камней еще есть и магические свойства. Вот, например, как я сказала, нефрит он очень лечебный, но помимо своих лечебных свойств он еще и на Востоке считается камнем достатка, камень царей. Это камень, который недоступен каждому простому человеку на Востоке, считался камнем, показывающим вышестоящий уровень человека. Или же вот, например, возьмем чароид, очень редкий самоцвет, в природе его месторождение единственное только на, в Сибири на реке Чара. Очень молодой. Его открыли совсем недавно, в конце 70-х годов прошлого века. Это камень, который оберегает своего хозяина, ауру не дает разрушать, приносит спокойствие и равновесие, и также связан с сердечными заболеваниями. Если вас беспокоит сердечко, то носите чароид, он вам будет спокойствие переносить, и ваше сердечко будет чувствовать себя спокойно. А вот, э, на ваш погляд, э, зараз. Якщо обирати і є можливість обирати, то що краще купити прикрасу із золота чи срібла, чи краще ось надати перевагу прикрасам із? Насколько я знаю и опыт мой показывает, что натуральные камни лучше всего работают в мельхиоре, в меди и в серебре. Золото это металл, который немножко заглушает энергию камней, поэтому если вы берете себе талисман, то лучше возьмите его как минимум, чтобы было меньше металла или бы, чтобы по праву было как можно проще, чтобы контакт камня и тела человека был как можно ближе. Если вы берете браслет, чтобы камушек контактировал с вашим телом. Если вы берете кулон, то тоже желательно на солнечном сплетении, ближе к телу. И камни, опять же, вернусь к тому, как правильно их носить нельзя опускать ниже пояса. Если у вас есть какие-либо изделия, ни в коем случае не носите их ниже пояса, потому что энергия камня через ноги уйдет в землю, вернется опять туда, откуда она пришла, и вам никакой пользы не будет. Чем выше будет находиться камень к солнечному сплетению ближе, тем будет вам больше пользы от камушка. Камни больше, обычно, бачатся на женках. А вот стосовно человеков, если есть человеки, которые вот забажали что-то, то есть для них прекрасно? Чи можно прийти, например, до, до вас на выставку человеку и себе сейчас властно видно. Мужчины не менее любят камни, чем женщины, это уже проверено и доказано. Одни из самых распространенных украшений для мужчин это печатки, браслеты, кресты с натуральными камнями, это то, что пользуется спросом среди мужчин, у нас на выставке они представлены, эти изделия, так что если какая-либо девушка, дама захочет подарить своему любимому подарок, то тоже можно подобрать. И самый простой элементарный подарок, вот в канун Дня влюбленных можно подарить ему брелочек, который будет постоянно находиться с мужчиной, со своей хозяином своего талисманчик будет постоянно при нем. И, возможно, э, еще на вашей выставке, я знаю, кроме прекрас, представлены и сувенирные выработки. Я вижу, несколько прикладов тут есть. Сегодня вы взяли их с собой. Вот сувенир, винтаж, я так понимаю, из коштового. Да, вот, например, вот слоник такой интересный. Это ручная работа, сделанная из камня перит. Перит – это камень, который приносит своему хозяину достаток, силу и уверенность. Перит – это камень, который спутник золота является. Где находят залежи золота, там обязательно будут залежи перита. Перит – это как бы предвестник золота. Если вы нашли перит, то, соответственно, там будут дальше залежи золота. Сам по себе слон – это символ удачи и благополучия. Говорят, если у вас в доме есть слон, то удача ваш дом не обменет, она обязательно вернется к вам и заглянет. И желательно, если у вас какие-либо статуэтки есть уже дома, то чтобы они все смотрели в центр комнаты. Тогда удача в окно, в двери не уйдет, она останется у вас в серединке. Также у нас на выставке представлено очень много есть и шахматы, и бокалы, и вазы. В принципе, практически все, что в быту человеку надо, у нас на выставке вы из натурального камня вручную работу вы найдете. Вот еще интересные кристаллы. Многие люди не знают, для чего они. На самом деле кристалл – это чистильщик энергии. Если у вас в доме есть кристалл, то он будет поглощать отрицательную энергию, вырабатывать положительную. Также полезно ставить тем людям, кто очень часто и много работает возле компьютера, возле телевизора. Они очищают энергию, и человек, если долго смотрит в экран, устают глазки, соответственно, знаете, Отвернитесь от экрана, посмотрите на кристаллы хотя бы полчасика. Вы расслабитесь, и воспаление, усталость, глазок снимется, кристалл на себя все заберет. Дякуємо за таку дуже цікаву і повну інформацію. Ну, можливо, останнє питання, щоб залишити е, якийсь е, шматок інформації для тих, хто вже хоче знати більше і може до вас прийти, власне, безпосередньо дізнатися, що такого е, цьогоріч ви представили на виставці, чого минулого року, якщо ви були в Житомирі, не було. Тобто, ви кожного року щось ексклюзивне. У нас в этом году большая коллекция, только-только, вот которая, так сказать, сошла с конвейера, из гранатов, из топаза большая коллекция, много очень разнообразных кристаллов. В этот раз мы привезли массажеры, опять те же самые, из натуральных камней, то, что раньше не представлялось у нас на выставке, из натурального горного хрусталя, из аметиста, из природных камней. И мы стараемся всегда приезжая с в новой в выставкой как-то обновлять свой ассортимент и не повторяться. Если вы, к примеру, на прошлой выставке что-то увидели, вы не обязательно ее найдете на этот раз, потому что мы стараемся следить за новым ассортиментом, чтобы людям всегда было интересно, они приходили с интересом и находили что-то для себя новое, интересное. І пані Наталію, власне, напередодні Святого Валентина ми просимо вас привітати усіх наших Житомирян, як гостів Житомира, і, можливо, і сказати так, до котрої ще раз нагадати буде працювати виставка, що ще можна придбати подарунок не лише закоханим, але й просто тим, хто любить. Наша виставка проходить. театре имени Лялеков. Мы будем там по 17 февраля с 10 до 19 ежедневно, без перерыва, без выходных. Приходите, ждем всех желающих. А всем, кто нас смотрел, желаю любви, благополучия, здоровья и удачи. Пусть все добрые положительные эмоции от вас никогда не уходят. Всегда буду с вами. Дякуем вам, чекаем вас в гости с новыми коллекциями и будем следковать и стараться за вашими новинками и представлять их нашим глядачам. Спасибо. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні гостей студії була Наталія Сидоренко, продавець-консультант виставки Самоцвіти світу. Анковий ефір нашої програми триває. і Ми раді вітати в нашій студії наступних гостей, з якими за мить вас познайомить моя колега Катерина Тарасюк. А темою розмови будуть секрети ароматів. Тож дочекайтеся. А поки що усіх закоханих наша програма вітає з днем святого Валентина! Любою вам!